На телеканале «Юрган» детали недели. Здравствуйте. Сегодня глава Коми встретился с семьями тех, кто был мобилизован из нашей республики и ушел защищать интересы страны. Семей таких около 1000. Те из них, кто не смог приехать в Сыктывкар на эту встречу, получили возможность наблюдать за ней посредством видеосвязи. Общий подход такой от них, вот вам, посыл, что, во-первых, они не раздетые, не разутые, и они ни в какой на земле, на холодной не спят. Вот своими глазами, я посмотрел эти блиндажи. Это блиндажи. Понятно, что это передний край. И никаких гостиниц там быть не может. Априори. Но это блиндаж, в котором стоит буржуйка, печка. И в котором дневальный поддерживает температуру. Вот в свое время в Советском Союзе были полевые кухни, солдатские. И это было спасение. Вот поэтому сейчас я, например, задачу ставлю обеспечить наши ребят, наши позиции обязательно такими же кухнями полевыми, определить там дежурных поваров, и, по крайней мере, это горячая пища, потому что фронт, представьте себе, 1200 километров. Разговор получился непростым, но очень значимым для тех, чьи родные сейчас сражаются на Украине. Чтобы подчеркнуть это, мы расскажем о резонансной истории, которая случилась в деревне Захарвань Усинского района, где местная жительница Светлана Менникова, потерявшая в боях на Украине сына, поставила ему в центре деревни самый настоящий памятник. А местные жители, которые с малых лет знали героя, решение матери не только поддержали, но даже ей помогли. О беспримерном поступке в деталях знает Илья Зубов. Небольшая деревня Захарвань близ Усинска. Живет тут чуть больше 300 человек. Большая часть местных жителей работает вахтами, многие охотятся и рыбачат, а зимой в деревню приходят оленеводы. Здесь своя размеренная и немного закрытая жизнь. В межсезонье добраться до Захарвани можно только на вертолете. И здесь же вырос Алексей Канев. Обычный парень, веселый, отзывчивый, в меру шебутной и иногда упрямый. Если старший сын Максим и младший Илья, они росли спокойными, послушными, то Алеша был всякий. Я это называю синдромом среднего ребенка. Он был энергичным. Особенно у него негативные качества, конечно, проявились в подростковом возрасте, переходном. Но в то же время он был очень добрым. Из всех детей он никогда не стеснялся сказать мне: «Я люблю тебя, мама». Даже с Украины, когда он мне звонил на 8 марта, поздравлял с праздником, он единственный из 3 сыновей, который сказал: «Люблю тебя, мама». По примеру старшего брата Максима, Леша Канев, именно так его зовут все в деревне, ушел служить по контракту. Служил в Мурманске, завел семью, в которой родились 2 дочки – Эвелина и Ульяна. А дальше был фронт, где Алексей получил ранение. В госпитале в Белгороде в начале апреля его сердце перестало биться. Посмертно его наградили орденом мужества и похоронили там, где он родился, в Выжне. Светлана Николаевна, мама бойца, предложила родственникам использовать выплаты, которые пришли после гибели Алексея, поставить ему памятник в где солдат вырос. Все Алексея знали с детства, все принимали участие в его воспитании, он рос в деревне, мы здесь все друг друга знаем. О нем всегда были хорошие, никто ничто плохого о нем сказать не может. И все отнеслись к этой идее очень даже за.
В Захарване, как в большой семье, все важные решения принимаются вместе. Вот и в этот раз вместе с жителями деревни обсудили не только, быть ли памятнику Алексею Каневу, но и где ему появиться. Сразу откликнулись. Вот ВКонтакте у нас было написано, что как насчет того, чтобы поставить памятник или что-то вот и куда. И вся деревня обсуждала, кто что с финансовым отношением помогли. Вот перечислили, как бы помогли тоже, что поставили вот такой памятник. Друзья Алексея, его товарищи, одноклассники, бывшие учителя, воспитатели и совсем незнакомые люди решили помочь финансово, чтобы память о нем в Захарване осталась навсегда. Жители маленькой северной деревни передали родственникам Алексея больше 100 тысяч рублей на памятник. Когда мы обсуждали, вот, куда ставить памятник, это все у нас было через онлайн. Вот, каждый житель деревни, то есть, предлагал, куда поставить. И, в общем, естественно, пришли к единому мнению, что возле клуба. Помогла и администрация Усинска. Все-таки в районе такие события – редкость. Все, что они к нам обращались, конечно, мы делали и транспортировка, и по земле, и по оформлению, то есть и по самому открытию. То есть вот все моменты, которые требовались, то есть тут мы, конечно, приняли участие. Это же наш герой. Приняли участие наши жители, то есть и боржой помогали, и перевозкой, и техникой. Там финансовые затраты семья взяла на себя. Памятник Алексею Каневу и остальным погибшим в спецоперации воздвигли рядом с Захарванским домом культуры в одном ряду с монументом в честь основателей деревни Ивана Захаровича Семяшкина и обелиском солдатам Великой Отечественной. Надпись на памятнике гласит: «Поклон тебе, солдат России», а к небу обращен отрывок из реквиема Роберта Рождественского. Первое время боль. Ну, как сказать, умом понимаешь, что его больше нет, а сердцем нет. Не могу сказать, что я привыкну к этому памятнику, но место все сказали хорошее. В полный рост стоит Алексей Канев на родной земле. Позади него могучая Печора, перед взором деревни, где он вырос. Место, которое он любил и которое был готов защищать до последнего вздоха.